Сегодня в музее имени Бродского открылась выставка вышитых картин. 50 работ представили 10 мастериц Бердянска. У нас настолько много мастеров в городе, что у нас отдельный план по выставкам мастеров. Единственное, что мы делаем, темы и под темы приглашаем уже конкретных мастеров с работами. Но этот вот раз у нас животные и природа. Вышиваю я с шести лет. Научила меня этому бабушка. Она сегодня здесь на этой выставке. Очень рада, что сегодня такое великолепное торжество мероприятие происходит. В выставочном зале музея сейчас находятся семь картин Юлии. В основном это домашние животные, это и собаки, и коты, курица. Есть тоже с котятами очень такая красивая картина со школьных лет участвую в выставках. Также у меня была персональная выставка два года назад тоже в художественном музея имени Бродского. Вот буквально в феврале месяца этого года я приехала с Киева и заняла первое место по декоративно-прикладному искусству. Я неоднократно участвую в областных, городских, в других городах. Я очень часто езжу на разные выставки. Работа над одной картиной занимает у Юли от полугода до девяти месяцев. Я учусь еще в университете. Есть свободное время. Вот в это время я и вышиваю. Выставка уникальна тем, что это создано нашими мастеринями нашего города. И мне очень приятно, что я вижу здесь такие вот экспонаты, вышивки, даже моей соседки. Я насколько тронута этим, что Валентина Рахубовская так красиво вышивает. Я знаю, что ее картины даже отправлены в Париж, и там вот... Парижане тоже любовались ее картинами. Мои приятельницы, мои подруги, вот дубовые роща, тигры, вот эти работы. Мне кажется, что самые лучшие, раз, два, три, это ее работы. Анна Григорьевна Вержиковская. Хорошие, хорошие картины, чудесные. Эта выставка будет работать в течение всего лета.